Что? Не понимаю. Да, все. Так, а где нужно собрать мяту? Ты собрала мяту? Я окружку или мы сюда будем делать? Давай. Все, закончил. Да. Так, Димон, Александр. Говорю, будем ремонт делать. А куда это потом? Ади, вода полная. Что тут полная? Полстакана? Да, полный чайник. Научилась. Что включила? Ты умеешь включить. Давай еще. Вот так вот? Аккуратно. Прямо держи машину. Что нет? Ты режь, вот острая сторона. Да, я разрежу. Все. Ты прям телефон, что ли, туда? Да, как? А не будет он сильно чувствовать? Не будет. Поллимона. Того не надо. Тарху надо было бы еще, ну. А он газирован. Нет, трава есть такая. Тархун. А где она? Нет, в прошлом году была, я ее вырвала. Выкинула. Почему? А потом это в холодильник? Машина, потом в холодильник. А сколько она будет стоять? Ну, как остынет, будет, сколько он будет стоять. Может полчаса, может меньше. Короче, принято решение налить обычной воды еще.